Hyundai Sonata, 126 тысяч пробег, работа двигателя, корейская. Раньше была на газу переделана под бензин, снова переделана под газ. Пучок слышно. Что спустить первый, знаю. Надо форсунки, газовые. Газ работает на газу. Газ газану. Послушайте звук. Вот появляется звук. Сейчас звука нет просто. Вот он. Вот он, сейчас появится. Все стучит, конечно. Может цепочка. Ну, без конденсатора. Ладно. Сейчас вроде нормально. Я добавлять начинаю,